Посмотрите, вам Шановний Павло Иванович, число обращения 23 июля 2015 -го. Черкаська селищна рада Славянського району Донецької області обращается к Жибрівському. Черкаська додатки у виконавця. Виконавець написано? Робітник офис реформ. Нічого не написано. Где? Тут фамилия і подпись. Додатки у виконавця роспись. Дальше фамилия. Вив Дич. Дич. Роберт Ник. Э, Вив Дич. Офис реформы. Хорошо. Подождите, а с чем они обратились? То, что передали? А, Перезвони сейчас по полу. Вот, я тебе Дайте только что я звоню. Дайте я там текст прочитаю. Попов сейчас Киеве. Я Черкас, только что с ним разговаривал. Рада, ну, ведь поведено до статьи 7 закона про доверенную на вашу адресу распоряжение Черкасской Совещной Рады 2006 про утворение в спине рабочей группы с готовкой проекта решения, что это добровольно обидно тренировать. Подпись, падалка, под, от, от, еще раз, зачитайте еще раз. Подготовки раб, рабочая спильные... Я это как? Я не дала. Ну, поверните, ко мне я зачитаю, потому что. Распоряжение я... Черкасская срочная рада 30-го, -го, 15 -го года. 06-го? Да, 06 -го. Мы может, мы у себя. Просто... Вам... Не, понимаете, Подождите, у меня мы... стекается мы... информация а. разная. В суде они говорили одно, сейчас я анализирую. Я не что знаю, что у вас было в суде, я ну, читаю то, что про утворение спильной рабочей группы с подготовки к проекту в личный счет Добровольного бедно-территориального громада Спавая Голова Черкасской Слышной Рады Павел ну, а, не... Додатки виконавця экономике Вивдич года а, Можно я его хорошо сниму? Хорошо, он обратился ну, создать какую-то спильную документ. группу да, а, Даже не решение, указал да. какую спильную группу Спильную группу чего? Его громада... Как правильно отходят документ? Нет, давайте как, вот так. Теперь мы Давайте вы запуск. не будете тыкать. Вы или задаете вопросы, я вам разъясняю, или тогда мы разговариваем на разных языках. Нет, я нет, вам не, просто мы опять на... пытаюсь пояснить, как это Мы можем на уже говорим на разных языках. Будь я ласка. сейчас пришла и спрашиваю совершенно другое. Я объясняю механизм. То, что говорила юрист 11 -го числа, Хорошо, и зачем я, вас я, я вас сюда явилась. А мне не нужно записать вопросы. Я хочу увидеть то, то зачем меня сюда к вам послали. Я послали более-менее официально. Я еще раз говорю. Юль, там закон. наша давайте. организацию организована в сентябре это наши? ваши документы это ваши. ваши документы были вы сами говорите датированы июлем месяца мы вашими документами так. не занимались вот. вашими документами как это за... нашими если черкас черка черкас... ну, ну можно как-то получить. вот человек я отреагировал на Нет, я кстати говорю вы говорите вашими наши... документами занимался офис -ревор. Попов... Сергей Леонидович, те документы, которыми занимались офис реформ, они да. находятся у них. По тем громадам, которые занимались мы, они находятся у нас. А давайте можно тогда узнать, а какими громадами вы занимались? Потому что у нас оказались объединенные только одна Черкасская по Славянскому району. Причем а Жибривский отменил это все. Вы понимаете, нет, в чем нет. парадокс? У нас еще и это само... Так Есть кто в итоге назначил выборы? Район. Кто в итоге назначил? Созданное, Созданное. Созданное. Кражданской Кражданской район. Район. Кражданской а, район. По Славянскому больше наша. громад не организовано. Кроме Черкасского на Черкасск. данный момент. Да, да, да. Какой это способ это... она могла организоваться, когда Жибриский отменил свою постановку, свое распоряжение? вы понимаете? Тогда а да, вы говорите, что... вопрос, подожди. Ну, а подождите. тогда почему... Вы департамент розвитку сельской миссии. Ничего. Департамент да. розвитку сельской миссии, Создан в сентябре, миссии. да. Хорошо, Один, хорошо. Это самое, в сентябре месяц. 1.09.2015. Вы ровно, закончили закончил, революционный, революционный, революционный. В июле месяце. Все. Соответственно, нашим вопросом, который, кроме общественной организации в виде этого Попова. Попова э, это не офис, организация, офис, это оригинальный офис. Общественная организация. организация. Да, да. На уровне, я так понимаю, это государственная структура, департамент. уровне. Вот про государственных структур нами нашей громадой никто не занимался но также получается получается да. вот. хорошо и соответственно то что на вас сослалось юрист при исполнении своих должностных обязанностей явилась перед очередной ложью. Погреб, погребняк. Что Яна Александровна Погребняк сослалась на вы вас. Вы вы Сергей Геннадьевич Геннадь. ну как, Мы же делаем документы. из наших встреч с чиновниками. Нам на ей документы. поступали документы с единой головы ОДА. Мы разглядали, надавали дальше до офиса формы. У нас есть официальная бумага, что документы на теперешний час находится в офисе, региональном офисе реформ на Перез, перезвони сейчас сергей Тогда, или он нас вами, Или не да нет, или я извиняюсь. Не буду с вами Да я слышу, я уже вижу, да что тогда да, кто-то значит вступает Но в игру. Не... Мы, не... Мы, ш... мы показали Уважаемые чиновники, нет, подождите, я вас ничем не обидел. Я вижу, что кто-то на каком-то этапе дает неправдивую информацию. Мы готовы мы а? вашей громадой не занимались. Да, Пожалуйста, Что там не полностью все. Я подал заяву про злочин по садовой особе. Э кто, да, того, кто отвечал Лаврику. Лаврик, такой, Лаврик такой, очевидно, давал или Виленский. На сходу про Дубровильное обведение, про программатики обговоренное проекту. Вы... Я понимаю, что это э, протоколы должны быть села Прилесная и села Майдан. Давайте разбираться вместе. Вы сейчас департамент Давайте. нашего розводку, сельского. Давайте будем разбираться. Давайте. Я сегодня в этом, как говорится, в документы придут. Попова нет, попова будет, когда он завтра, послезавтра завтра будем будет. разбираться. Вот, выше, ответ один, самое, выше, вы вот ответ один, вот ответ второй, и вот ответ, как у вас, сейчас у Юли находится на руках. Ну, с, не с вами, а с, по вашему вопросу разбирается... Э, вы э, а, а, а вы вырежьте, поймите, вырежьте, вот, вырежьте, вот вырежьте. это нас и возмущает. Почему я уже 4 Подождите. месяца не живу собственной жизнью, как гражданка Подождите. Украины, а разбираюсь в тех вопросах, которые, по мне, это ваша компетенция. У я нас... Наша компетенция в том у котором с 11 сентября 2015 года. Отлично. Если кто-то до 11 сентября 2015 года сделал что-то не так, мы будем разбираться по Кстати. вашему запросу. На сегодняшний день об этом мы узнали. Мы за... Приедет Попов, мы соберемся и будем решать эти вопросы. Как прояснится ситуация, тем более, что губернатором создана комиссия, которая будет непосредственно заниматься вопросом не только этим, но и другими остальными вопросами. Так вот, чтобы Поэтому... время не терять, давайте-ка в течение пяти дней, я не знаю, где этот Попов, где этот офис, ну, я ну, еще ну, не буду бегать Давайте розыскать. вы нам не будете сроки устанавливать. А, я закон. имею в виду, что здесь закон, закон, закон о публичном обращении. И так. согласно этому закону дается пять дней. Так вот, в течение этих пяти дней, я об этом ну, сейчас говорю, мы все-таки запросим вот эти вот документы, копии протоколов загальных сборов. До, до, до громадских обговорок. Начнем с этого. На потому что это основное, на что они ссылаются. То есть где-то должно было быть громадой вынесено решение, что мы согласны объединяться. Мы до сих пор этого понять не можем. Где это произошло? Где громада дала это согласие? Если на громадских сборах, то вы же сами понимаете... Вот что человек, он так? был Смотри, членом вот счетной писана, комиссии. Uh, да, пожалуйста. Можно, пожалуйста. Зазначене розпорядження приймали з урахуванням довідки Донецького регіонального офісу реформ про відповідність проєкту рішення Пролесницької сільської ради щодо добровільної об'єднання та порядку його прийняття вимогам статті 7 закону України про добровільне об'єднання території громад. Довідці зазначено, що з результатами проведеного аналізу документів, доданих до листа Пролесницької сільської ради від 27 липня 2015 року no 63 мили 22 на, на щову Пролесницької сільської ради. Забезпечує вивчення пропозиції щодо добровільного об'єднання об'єднаних громад, надані копії протоколів загальних зборів про згоду на добровільне об'єднання та громадське обговорення проєкту рішення. Щодо добровільного об'єднання, копію. Решение Полесненська сельской рада 15 липня 15 року номер такой-то опрацьовується, нам добровільно и, ну, пошло дальше, все ну что вот, нужно. А... Но ну, не перебивайте, ну, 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 совесть имейте. Да, я имею совесть, я, да, я, я не, не перебивал ну, То есть, совесть, есть совесть. где здесь написана ссылка, что mm -hmm. департамент на тот момент АПК занимался данным вопросом. Покажите Слушай, мне. Уже десятый раз вам говорю. 11 -го я числа вам вопрос, юрист... Я вам вопрос, мне. Подождите. Да говорила уже это. 11 числа юрист, о да, послала к вам, дала мне вот эту распечатку и назвала сказала, конкретно. вы занимались. Васюк Кевич. Она мы сказала это. Мы занимаемся с 11 числа с, вот с сентября Это не мои выдумки. Да это это все зафиксировано. Ну, сказала, ну значит, значит, еще ну, очередная ну, ложь, ложь по понимаете? Этом... Мы не занимались. Все, мы услышали. Потому что вы документы подали в июле месяц. Мы созданы. Спустя полтора месяца вы, мы услышали вашу проблему. Да. Мы выйдем на э, офис реформ, поднимем документы, разберемся. Если таковые как документы есть, мы вам предоставим. Александр а Валентинович, Валентинович. Одну а минуту, Валентинович. их Ну Александр Валентинович, мы не знаем, мы что у данного человека находится в кармане. Откуда мы, мы можем? Существенного вопросом? Ну я же не юридическая, не, не правоохранительный орган, не прокуратура, не милиция. Ну нету документов. Нас присоединили ж... в июле месяце, а сейчас 11 уже, 7 и 11. И вот все это время мы не молчим, мы везде и постоянно сообщаем. И Покажите хоть одно завернение на имя Цигима Александра Валентиновича. Потому что узнали 11 а декабря, не понимаете? Не 11 -го. 11 -го. понимаете? А сейчас -го. вы говорите, что вы не... Я ели. вас первый раз слышу, я сегодня уже второй. Да. Второй. Так. Если мы знали раньше, поверьте, бы минутку, вот. можно? Я вступлю в разговор. Давайте конкретно зададим вопрос. Сейчас, ком... вы пожалуйста, я сейчас проверить. спрошу руководителя. В течение пяти протоколы запросить, и Все, Мы это услышали, мы это сделали, просил, я даже я если вы сейчас не пришли сюда. Потому что мы, мы услышали это. Какие мои данные вам оставить, чтобы я потом могла ознакомиться с ксерокопией, ну то есть увидеть тоже эти документы. Это звернение, ну. насколько я понимаю, было ваше на. Я подавал О, да, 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 да. Вот за подписью уже близко по еще бы надо Хорошо, то есть это уже значит я подавать. чем мы и структурный подраздел э, Донецкая, вода. Донецкая вода. Хорошо. Сами мы не имеем права так Я, я вернулась под... до. Донецкой. Законодательства. Александр, Валентинович. Александр Валентинович, пожалуйста, только что мне ваш сотрудник показывал документы, где падалка, как голова Черкасской ссылочной рады, взветував листом в ОДА о том, что создана рабочая группа. Можно я это при вас сейчас сниму на видео, потому что у нас принципиально этот документ может сыграть в суде ключевую роль. Если у вас это в суде потребуют, пусть они делают... У я сейчас у у вас у прошу, суду. это публичная информация. Ну, вы да, распорядок да. этого листа сейчас являетесь. Я видел, что вы... Это не что это, это, вы... не оригинал, это не Ну, ну это какая это разница. Копия. Ну это же ну, документ, а вы только что ссылались на него, что Он вам... не является юридическим. А это давайте так, да. мы, давайте, мы маем право. Если вы решили... Не, но вы... Я... вы только что зачитывали его? Да, зачитывали. В чем секретность, я его сейчас сниму на видео. Я еще раз либо говорю, на, фото, говорю, на фотокопию я еще раз говорю, вы пришли к нам да. вы пришли обговорить вопросы мы вам рассказали суть дела так. хотя я мог сказать, вы меня извините наверное, да. наверное нет не могли, да. потому что вы посадовый особый да. должны действовать на представе закона и в рамках описание, закона да. что у нас этих документов нет и потому что мы створены как юридичная особа 11 сентября 2015 года так. Ваши документы поступили в это само, 30 июля. Это само... Но сейчас только что вы держали в руках документ, которым падалка зветувал, отдал. Я, да. Подождите. Я, я прошу его я, за, как, еще как, раз убедиться как, в его истинности. Да. Выключите телефон. почему? Иначе я говорить не буду. А что-то секретное, незаконное нет, вы сейчас скажете? Нет, или... я еще раз говорю. выключить или говорить не будем? Больше. Тогда не говорите, может это какая-то будет оскорбительная информация. Дело, Дело в том, что в... я имею право согласно Конституции собирать информацию в любой доступный мне способ, в том числе техническими средствами. Я записываю техническое лицо сказал, что вы э, вопросы, вопросы от... слышали, да. Конечно. Мы вопросом этим будем заниматься. А я, а я увидел ну, по ваше поведение по моему запросу. Да, да, хорошо. Значит, значит, Вы заинтересованы утаивать информацию, которая Нет. имеет значение для суда. Очевидно, я это так буду характеризовать. Нет. Если суд этим заинтересуется, они осуществят запрос Украиного и мы, мы, будем... и мы ну, вам предоставим. Э -э можно я поясню, почему мы не будем предоставлять эту информацию? Вы только Потому что, что и зачитывали есть... нам. Объясняю еще раз для тех, кто не услышал. Я разъясняю, почему мы этот лист на тыхашней счастье не дай Да. Это лист одной юридической особый до другой юридической особы. То есть не органами СССР а все-таки юридической особи. Повторяю еще да? раз для тех, кто не услышал. Это одной юридичной особи до другой открытая. Не вопрос. Это не наш документ. Мы не є властником распределенным ну, зачитывали нам? Но... И Хорошо, да, ну, то отлично. есть как бы непонятно Хорошо, Хорошо мы услышали ваше мнение. Вы с сентября месяца уже работаете. Сегодня у нас один, 12 уже месяц, mm -hmm. да? А, что по селу Майдан? Как, какой план развития сельской местности? Впроваджение реформ-то агропромыслового комплекса по нашей территории за это время что уже как бы? А мы не занимаемся отдельными населенными пунктами. Для этого есть созданная громада, она занимается незаконным да? рассмотрением. Мы предоставляем ту информацию, которая на сегодняшний день у нас есть. Созданная Мы, громада а, так вы, я, вы задали вопрос, я вам говорю. Дело в том, что это самое... Я вас, можно, перебиваю да. сразу же, на корню, извиняюсь, вмешиваюсь, вмешив, потому что создана громада. Я вам Я показываю, сижу распоряжением пана Жебривского, который является очильником ОДА, 20 августа был издан распоряжение номер 409 про ведмину, как там правильно, втрату чинности, распоряжение, где пан Жебривский за свои подписи четко отменяет, Черкасская бедная громада втратила чинность. А вы мне говорите, создана громада. Так что тогда происходит, уважаемые господа? Либо mm -hmm. я не то читаю, как вы говорите, либо мы столкнулись с переступлением через закон. Кто перешагнул через закон? Mm -hmm. Жибривский отменил распоряжение просторной Шеркасской объединенной громады. Кто-то назначил выборы. Кто потратил бюджетные если деньги? А на ну, ну, Вот только вот, вот, что человек сказал, что створена громада. Я покажу, что громада створена, но она им же и отменена. Тогда давай на камеру снимай меня, пожалуйста. Я сейчас официально заявляю. ВУ директора департамента Цигим Александру Валентиновичу о том, что а, любые а, планы развития, которые будут вам предоставлять Черкасская объединенная территориальная громада, не являются основанием для внедрения этих планов, поскольку такая громада создана в незаконный способ. А, решение о ее создания оспаривается, и на нашей территории люди, а, ну, по крайней мере, не понимают, что произошло. Добровольного объединения точно не произошло. Насильницкое произошло. Но такого закона мы не знаем. О силовом объединении территориальных громад. Соответственно, просим вас рассматривать а, план развития в сельской местности нашего села Майдан, села Прелестная, с позиции территориальной громады села Майдан и территориальной громады села Прелестного. То есть других законных фактов мы пока не знаем. И это мое официальное вам обращение, чтобы потом вы не говорили, что мы не обращались Можно вопрос, и не говорили. На каком основании вы представляете территориальную громаду села Прилесна, села <связано> Майдан? <связано> у вас есть такие полновожения? Уважаемые, вы знаете, у меня есть да. Полноважение вы члена члена территориальной, да, член территориальной громады. Но не от лица всех. Не от лица, к... лица всех. А кроме этого, у меня есть еще полномочия. Uh, я уполномочена в вопросах многодетных семей и семей. И, соответственно, вы понимаете, что эти вопросы подтверждающих uh, то, что есть сказали, решение я не общего собрания граждан. А вы месяц их и не запрашивали. Запросите официально. Если вы это снимаете, пожалуйста, пожалуйста снимайте. Держи вот так вот, да, снимай. Извините, обеденный перерыв, там на руку отбезут, мы не имеем права. Мы, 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 мы только что запросили, от чего именно мы действуем. Я вам показываю, от чего именно мы действуем. Интересы в интересах Мы вам верим в Мы вам Вы знаете, что в соответствии с законодательством Украины все отношения между гражданами осуществляются на основании договора, добровольного договора. Так вот, он показывает договор. Между участниками, э, сторонами договора мы являемся членами территориальной громады. Мы вы, беспосредственно, вы, кстати, так, управляем. Так как вы, как За... посадовая особо, позволили себе оскорбить э, я, наши, так сказать, права, вы, вы, выраженные в данном документе. Слово оскорбление, протестую. Вы сказали, что вы усомнились в том, что имеем ли право. И начали немножечко с сарказмом об этом говорить. Я вам показываю целый список документов, которые подтверждают, что громада территориально существует что э, многие акты утверждались людьми на загальных сборах громады, выносились решения громады. и это подтверждается э, процедурой проведения данных, э, э, данных э, сборов громады э, и подписами участников данных сборов. Вот решения громады от 4 августа 2013 года и подписи и живые подписи людей участники дан, данных сборов, Дальше потом каждый из нас, непосредственно Валерий Кушнер, является также представителем, имеет свой список доверенных лиц, которые с улицы ему доверили право на голосование от этих людей в ходе данного процесса, в ходе данных загальных сборов. Вот Туркина, Если светокопии да. данных документов вы оставите приемной, я повторю еще раз. Отлично. Если светокопит, а данных документов вы, вы, оставите, вы... мы будем мы с ними Мы не имеем права, потому что на каждом документе есть персональная информация. Ну, вы, ну сперва, должны что? мы должны уйти людей, берем, спросить, мы вам верим, мы вам верим Вот вы приняли мои полномочия по моей Геннадий, по успокойся. Нет, я просто показываю, что человек сказал, ну подтверждает, что на самом деле... я мы вам верим на слово. Мы приняли к сведению Ваше предложение рассматривать программу социального экономического развития Вашего населенного пункта или сельского совета Майдан, в угу. случае, если таковые к нам подойдут, при участии Вашей граммы Ну Вашей, ну, да. я имею в виду, Майдана. Да, ну да, если Вы нас правильно поняли, то да, желательно... Я дословно пересказал ваши пожелания. Нет, я просто уточняю, что желательно, да, именно членам громады или хотя бы депутатов, которым мы доверили свои голоса. Но то, что вы поймите, у нас там коллапс, у нас там о головы, которые никем не обьявляется. Давайте мы исходить из того, что у вас одна громада, у нас 38. Вот поэтому да, она для вас важна. Я вижу, что она даже не знали. А для нас это. По, это, по нашим должностным обязанностям, все 38 должны быть одинаковы. Возникла проблема. Мы ее озвучили. То, что касается департамента агропромышленного развития в плане решения этого вопроса, мы постараемся как бы, прояснить для себя и э, рассказать вам. С участием э, офиса реформ, поскольку они занимались э, ну, организацией э, и проверкой, и предоставлением губернатора данных документов. Вот Я вас еще как государственных служащих ставлю известно, что вот такое запоречение подала посадовая особа, та, которая вам подавала документы в ОДА, ну я имею в виду, на проверку, в том числе и в региональный офис реформ. Где посадовая особа абсолютно, вот все подчеркнуто здесь в нарушение закона. Оказывается, объединялись не территориальные громады, а рады. Она а прямой пишет, что объединялись рады. То есть, э, ну, давай, Ильич, У нас нет пакета документов, которые вы нам показываете. Мы это сейчас все, уже понимаете, настолько это изъело вот этой глупостью, что решение, которое затверджилось 30 э, листопада на сессии, Формула э, проекта решения отличается от той формулы, вы которая выдавалась на, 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 вот, на проверку Жибринскому. Смотрите, Жибринскому дается одна формула. Вы показываете документы, с которыми я не ознакомлен. Вы хотите, документов? чтобы мы сбросили вам на электронку? Подождите, давайте мы изначально определимся в одном простом и довольно-таки банальном вопросе. Вот я, допустим, как человек, не как... Давайте будем рассматривать этот вопрос как сторонний наблюдатель. Вот мы сегодня там посидели, обсудили, посмотрели... Приняли губернатор принял решение создать комиссию для рассмотрения правомочности тех или иных документов. Комиссия будет принимать решение, выслушаю, То ли это будет как бы подача от, уже от комиссии правильность неправильность и так далее и так далее. Угу. Я как простой гражданин хочу спросить у вас, что вы хотите, какое решение для вас бы было бы приемлемым ну, в вашем вопросе любое решение только Подождите, в рамках, что, в рамках я... закона. Сейчас нужно вернуться на круги своя. Если мы говорим о законе о добровольном объединении, то делать это законно. Вы... Все вот это путь беззакония пройденный нами, Нет. это уже ошибки, мы их уже увидели, мы их учли. Вы поймите, мы не знаем цели этого объединения, мы пока еще ничего не знаем, если нам голова Рады говорит, что да там из Киева пообещали, ему, это ж Киев пообещал, а что Киев пообещал, он что приехал к вам и пообещал Киев, вот в такой форме нас объединили. Мы, мы вызывали сюда из РДА, никто не приехал, Почему? граждане никто, это никто не вот допустим, будем говорить, мы должны прийти к какому-то конкретному вопросу, то есть, то ли мы оставляем эту громаду в таком состоянии. Мы не оставляем, она, она не составляет. Я выскажу, что я, что я, вам я не как руководитель, Просто я как человек к вам обращаюсь. А. То ли мы, э, то есть мы ставим на этом крест, вот, то ли это, э, это сама. Мы принимаем решение. Да, есть, э, вы недовольны там тем, что мы назначили... Мы зазначили факты посадовой, посадовой ну, я... и факты нарушения закона. Добров... Мы не недовольны. Я конкретно, подождите, поставлю, я я конкретно ставлю вопрос. Okay. Эти вопросы не ко мне, я вам еще раз говорю. А, нет, вы я да. задаю вопрос как человек. Да. Вы не выслушали вопрос нет. и мне я вижу, уже начинаете ответить. формулировку вашего, так сказать. Ну детей. тогда вы свободны, я, я вас я не говорю, задерживаю. Мы Мы факты установили. Нарушение закона. Хорошо. Я как ну, человек вы видите, задаю вам вопрос. Ну, вариант. Мы, я задаю вам вопрос. Мы должны от чего-то исходить. Мы все а все это вам, а пан Голова сказал, что только в рамках закона. Если не знаешь, как делать, поступай по закону. Ты смотришь, все. читаешь закон. Да. Все. Статья 124 Конституции говорит, выключно судом вырешивается судочинство в державе. Правильно? Суд, с, суд, сам переступил закон. Нет, суд я, суд не сам нет, какие я, да, я, я, я что Объясните мне, какой статьи Конституции говорится о том, что мы граждане перестаем жить свободной жизнью и решаем вопросы, которые вы должны этим всем заниматься. Простите, вы для этого как раз и есть. Слышите, а мы почему вас предпочтение обращаемся в к вам? Если да суд, если суд, не Суд уже перешел в грань закона. Это не доказано. Это как не доказано? Это ваша... Прошел, не надо, надо. Прошел не надо. месяц, Подожди. суд не вынес решение. Административное судочинство уже нарушено. Да. Это, было бы это, это было бы еще до... Фактора фактора. Это Это было бы еще до вашего... Это судочинство, это статья. Я вам показываю. Я читаю Конституцию Украины, где еще написано, статья 24 Конституция... Но вы же давай давай на суда... Суд должен действовать, суд как посадового особо государственного значения. Ну, должно также Полномочия на закон, она, суд не распространяется. Человек должен понять. Так мы с чем столкнулись? Что вы не говорите, не что? ждем решения суда? А я говорю, что сам суд уже превысил закон. Мы это слышим. И я могу показать, чей, нам, чей, где он превысил. Это не наше. Я вопрос. просто хочу понять, как человек. Но Но вы... это вопрос, что вы, как, Сути... какие вы видите пути решения Сути данного решения Этого вопроса? Первое. Наказываю виновных. Не наша Подожди, наши. За что как я говорю да. как гражданин, и вы как гражданин должны быть заинтересованы в этом, потому что граждане тогда считают, что они защищены, и закон действует. Наказаны виновных, кто допустил такие нарушения. Находим, на каких этапах процедура была нарушена. Комиссия это устанавливает, надеюсь, это будет правдивая достоверная информация. Публикуем это, чтобы все население знало, потому что сейчас, не, выпол... не выконав ухвалу суду, Сырого, вот, как голова, не обеспечивает. Давайте, Под, мы не будем... Ну, подождите, ну, подождите, вы сейчас... Ну, подождите, вы сейчас... Под, вот видите, подождите. Могут, значит не умеете... Меня не, не интересуюсь, я не втручаюсь в дело суда. Да, подожди. Я еще раз говорю. Ну. Я сейчас... Мы сейчас разговариваем как два нормальных, как два человека, встретившихся это само, в коридоре. Ну, Меня не... Нет, ну, дальше, да. Ну, да, дальше, ну, да, я как говорите. юридическая особа вам ответил. Пожалуйста. Ну, хорошо я мы, тому, что мы да. Нет, просто, ну. ну. Я прошу. Вы сказали, что мы хотим. Я прошу, начал заебать пальцы. Вы не хотите слушать? Вы это, пришли потому, что... на судебную. Я мы вам только вы объяснили. Судебно это не наш уровень. Мы разговариваем ну, как два нашего тоже. Я Но вы начинаете на что камеру говорить говорит то, что на что мы не нет. влияем. Нет, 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 неправда. Не а завтра а будет это выставлять, выставлять в Ютубе. А дальше в первых о мы о том, не что. знаем, что, на что вы влияете на, или на, нет. На сайте, на сайте на громады. Для этого Во вообще-то нужно нас ознакомливать, как работает ваш департамент и какие у вас тут интересы. Вы согласны интересы с тем, что посадовая особа должна действовать в рамках закона и выполнять закон? Да. Посадовая особа, сырова Тарсула Николаевна, которая обеспечила процедуру данного объединения. Она является посадовой особой, должна эту ухвалу суду. Суд ухвалил провести оповещение на той территории, где проводилось решение данного сельского совета, а именно объединение. Село Майдан, село Прелесное. И оповестить о том, что сейчас начался судебный процесс, и в ходе этого процесса оспаривается законность решения о добровольном объединении территориальных громад. И тогда все население понимает процедуру, что с момента подачи заявления 14 сентября э, оспаривает какой-то субъект либо гражданин данное решение. И тогда уже все эти знают, что на самом деле не надо было идти на выборы, потому что незаконный способ проводятся выборы вот этого черкасского головы и депутата не Черкасского совета. Деньги. Не надо было тратить деньги. А сейчас же никто это не повестил? Дозвольте да, да, запитание. Да, пожалуйста. Каким чином мы до цели ухвалы судов? Нет, человек сказал, что мы хотим. Я просил сказать, что... Я каким чином мы... Вы, вы работаете сентября. с 11 сентября, а мы в суд не подали 14, 14, 14 сентября, понимаете? А ну, мы откуда коллективно, коллективно коллективно знаем, что вы подали? 14 числа. Мы а мы откуда, откуда знаем, что вы не знаете, что незаконное объединение Уважаем, произошло? Мы об этом и, э, голову Информация районной по... администрации... За, за все информацию у нас в суде. Голова районной администрации знал сразу же об этом. Вода подали, в Верховную Раду подали с заказным письмом о том, что ведется... В ЦВК, подали. В ЦВК подали. ЦВК подали. Согласно 144 Конституции, не это должно было быть приостановлено. Но кто-то же запустил выборы, кто потратил деньги в незаконный способ. Сейчас будем искать преступника. Хорошо, все выборы. Вы просто сделайте для себя выводы, как департамент. Видите, как нам тяжело. Ну, людям. Ну, Вообще, вы, вы, не в курсе того, что происходит в селах. Видите, как оно? Сложно все. Ген, вот еще бумаги. Мы, ну, если мы вот этот закон не наш, не ваш, не, наверное, не -то, то я уже не вижу объединение. Не <свят> все <свят> все <свят> Мы рады раз. с вами познакомиться. Да. Я надеюсь, что вот это Яна Александровна, она задала между нами тон вот этого непонимания, поэтому, э, ну, добавляем, так сказать, эти все градусы, и надеюсь, удастся разобраться в Всего доброго. Всего доброго